Всем привет, меня зовут Сергей, и вы на канале Планета Турбин. Пришла посылочка с Донецкой области, с турбиной соответственно. Распечатаем, смотрим. Опа. Так, возьму. Вот такой дракончик. К-14. Ну, с чего-то старенького, наверное. Вал вращается тяжело, подклинивает. Крыльчатка визуально целая. Ну и ротор визуально без повреждений. Ножка актуатора, правда, согнута. Вот, видите, вот так вот. Ну, будем смотреть, работает или нет. Все, разберу турбинку, покажу вам. Итак, турбина разобрана. Кстати, эта турбина устанавливается на Citroen Jumper. Объем 2,5 литра. 1994 года выпуска. Итак, актуатор, несмотря на то, что вот шток согнутый, актуатор полностью исправен. Потом после пескоструя попробую его просто подрихтовать, выровнять этот шток. Так, что еще на корпусе турбины? Клапан заклиненный. Возможно, там грязь просто во втулке, либо закисла. Вот. Немного он шевелится. Ну, грубо говоря, придется им заниматься. Сам ротор. Вот, у него заводской размер. Диаметр 8,47, по-моему. Вот, без выработки, то бишь пойдет под шлифовку. Вот первый ремонтный размер. Ну, в общем-то, в принципе, турбинка живая, можно с ней поработать. Вот, все, поехали. Позже сниму вам, покажу, что да как. Итак, турбина от пескоструйна. Актуатор, да, как я говорил, он рабочий. Шток выровняю чуть-чуть позже. После пескоструя, кстати, клапан вот заработал, так что не придется с ним играться. Улитку уже успел покрасить. Вот, и указал для токаря вот 14, диаметр 14, это диаметр вот этих вот отверстий под кольца. Информация для токаря, вот, чтобы он не замерял. Рихтуем актуатор. Еще немного. Итак, выровнял. Жить будет. Покрасил, как новый. Блестит. Итак, ребят, турбина уже готова к сборке. Новый упорный подшипник, новые кольца. Ротор отбалансирован, он шлифован, отбалансирован, пробита канавка под ремонтное кольцо, новые втулки, новое газомасляное уплотнение. Посадочные места с горячей стороны на корпусе подшипников и на диске компрессора расточены под ремонтные кольца. Ну, в принципе, можно собирать. Турбина испытана на стенде, собрана и готова к установке на двигатель автомобиля. Ставим лайки, подписываемся на канал. Если есть вопросы по поводу ремонта турбин, пишите в комментариях или звоните на номер, который я укажу в описании под видео. Всем до новых встреч, пока!